Иное измерение русской культуры. Яков Петрович Полонский. В ребяческие дни любил я край родной. Читает Евгений Бразы-Брушковский. В ребяческие дни любил я край родной, как векша сумрак бора, как цапля ил береговой, как ворон кучу сора. В дни юности любил я родину, как сын родную мать, поэт природу, жених невесту, гражданин, права или свободу. Но буду ли я по гроб мечтательно любить родной мой край, не знаю. Мать может сына оскорбить, невеста может изменить, народ свободу погубить. Все может быть. Но нет, не дай мне Бог простыть, простыть к родному краю. Около 1870-1875 годов. Напечатано во втором томе полного собрания стихотворений Якова Петровича Полонского в 5 томах. Издание, просмотренное автором. Санкт-Петербург. Издание Маркса. 1896 год.